Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступної події: реакція громадськості на мирну ходу під проводом московського патріархату. Нашими гостями є Олег Бондаренко, учасник АТО, Тимофій Златкін, журналіст, а також Олена Розвадовська, правозахисниця. Прошу колеги. Всім привіт. Я птах. Позвоною. Коротко, не буду довго, коротко. Мы знаем об этой ходе, все они знают, что это такое за хода, кто там идет, что за люди. Основная масса сопутствующие, сопровождение, снабжение. Для понимания ситуации у нас работают патрули вокруг Киева. Это патрули военных, атошников бывших. Ну, бывших атошников, в принципе, не бывает. Тех, кто ДМБ. Также у нас есть определенная группа людей на двухколесном транспорте, на четырехколесном транспорте. Для тех, кто нас смотрит и представляет сторону нашего, так сказать, ходы, предупреждаю сразу, вас видят отовсюду. Вас видят сверху, сбоку, снизу, изнутри. Чтобы вы понимали, каждый ваш шаг мы видим. Предупреждая все спекуляции на эту тему, у нас несколько дней уже мы активно это все дело обговариваем в среде волонтеров, среди военных, бывших военных, специалистов определенных подразделений служб. Мы выработали основное, то, что мы хотим, о чем мы хотим сказать. Адресуется к тем, кто идет, и кто тем, кто их поддерживает здесь, в Киеве. Ваши провокации – это ваши провокации. Вас мы не тронем, не рассчитывайте. Бабушек, детей, дедушек, всех остальных, кто идет в вашей колонии. То есть на это не рассчитывайте. Не тронем мы вас до тех пор, пока в Киеве не прольется, не дай бог, не дай бог, в Киеве не прольется кровь. Предупреждаю сразу. Каждый шаг в Киеве ваш, всех, кто идет в колонию, кто движется вокруг нее. Кто находится в Киеве уже сейчас, кто на подходе, кто в лагерях в лесных, кто в церквях вокруг Московского патриархата на стойбищах, знаем, видим. Не дай вам, Боже, что-то сделать в Киеве. Реакция будет жесткая сразу. Вы хотите помолиться? Ради Бога молитесь это ваше право, это ваша церковь, это не наша церковь, это ваша церковь, московская, страны-агрессора. Хотите молиться, молитесь, но лучше, чтобы вы помолились вот там на передке и стали вот так по линии разграничения, там, где грады работают и минометы работают, вот там вот встаньте и помолитесь. Кишка танка вас туда идти, вы за мир молитесь. У нас тут мир, пока что еще. Не дай Бог, Бог вам сделать здесь войну. Будет больно, предупреждаю сразу. На провокации мы не пойдем, мы это решили. Но мы следим. Если вы надумаете устраивать в Киеве, в пригороде, где угодно, какие-нибудь какие драки. Не дай бог по-гражданским что-нибудь прилетит. Не дай бог будет какой-то, не знаю, взрыв-пакет. Не дай бог граната. Не дай бог выстрел. Вами и так займутся соответствующие органы, смею вас уверить, вы никуда от них не денетесь. Но живыми вы из Киева тогда не уйдете. Предупреждаю сразу. Рекомендую не провоцировать киевлян. В Украине есть Украинская православная церковь киевского патриархата. Вы, те, которые молятся чужому Богу, московскому Богу, вы. Не наши друзья. Мы вас терпим, как собака терпит блох. Ваше место за поребриком. Поэтому давайте так: тихонечко пришли, отмолились, и также тихонечко ушли. Это не угроза, это предупреждение. Атошники, добробаты, волонтеры. Другие люди вас предупредили. У меня все. Тимофей, Добрый день всем. Я не буду рассказывать, какую опасность несет это для Киева. Вот этот православный прайд Московского Патриархата, как я называю. Я просто прекрасно помню, что было два года назад, в 2014 году, когда те же самые лица, те же самые бабушки, дедушки, женщины с детьми выходили, блокировали технику украинских войск. Когда благодаря ним отжималась техника, все прекрасно помнят Нону 25-й бригады, которая потом каталась по Славянску и вела огонь по нашим позициям. Мы прекрасно помним, каким образом Московский Патриархат, Святогорске, Красном Лимане, на Голубых озерах и так далее по всему северу Донецкой области обеспечивал своими базами, своими ресурсами боевиков Киркина, боевиков российского спецназа, предоставляли жилье, предоставляли базы, предоставляли помещения для, жили, для и проживания и подготовки терактов и захвату и Славянска, и Краматорска. Я помню прекрасно, каким образом в Донецке под иконостасом московского патриархата проходили захваты областного СБУ, областной администрации, милиции, налоговой и так далее, и всех административных зданий. Мы это прекрасно помним, мы прекрасно знаем, что творилось и что несет нам так называемый мир. Я это называю русским миром. Если вы пришли помолиться за русский мир, делайте это, пожалуйста, где-нибудь в другом месте. Я вас прошу, граждане хорошие. Вы пока еще граждане Украины. Если вам нужен русский мир – мы вам дадим деньги на билет, мы вас довезем до авто или ЖД вокзала. И, пожалуйста, Россия недалеко. Мы знаем, каким образом ваш русский мир, ваши молебны приводят к градам, приводят к артиллерийским снарядам, по мирным домам, как блокируется, опять же повторюсь. Украинские войска и силовики, и под какими лозунгами, под теми, какими вы идете сейчас на Киев из Востока Украины, проходят дальше подобные провокации, и вы просто несете войну, разруху, насилие, страх и кровь. Это не мир, это русский мир, это разные миры. Ми живемо з вами в різних мірах. Мені все, спасибо. Дякую, вам, пані Олана. Добрий день. Я хочу нагадати, що після того, як в червні 2016 року Верховна Рада України ухвалила звернення до вселенського патріарха Варфоломея з проханням надати Україні автокефаль... автокефальну церкву, на противагу цьому в 3 липня зі Святогірської лаври вийшов Московський патріархат. 9 липня вже з, Тернопіль, з Тернопільщини, з Почаївської лаври, вийшла така ж сама колона. Усі вони рухаються до столиці України, де 27 числа на Володимирській гірці вони мають провести молебень і піти до києво печерської лаври. Проте, на маршруті цієї так званої хресної ходи, активісти, журналісти, волонтери, депутати народні і місцевих рад побачили ряд атрибутик, яка підпадає під так званий закон про декомунізацію. Я знайшла декілька таких, транслюю. Георгійська стрічка. Хочу нагадати всім, що це символ бойовиків, це символ сепаратистів, які в 2014 році, як говорили два моїх попередніх. Колеги моїх друга про те, що це символ, який приніс нам війну. Війна триває досі. Тоді нас точно так само запевняли в тому, що це мирні люди, це віжливі люди. Вони прийдуть, допоможуть і підуть два роки, а ми щодня отримуємо інформацію про загиблих. Я просто покажу ще фото. Я не думаю, що це паломники, це досить нормальні. Досить здорові, спортивні чоловіки. Ця колона це журналісти фотографували. Далі хочу показати фото для того, аби не сказали, що це неправда, з посиланням на канал 1 плюс 1 це їхній репортаж, Микола Другий. Хочу нагадати, що Микола Другий це кат українського народу. Ось цими символами до нас ідуть е, миряни. Давайте не будемо забувати фрази. Президента Російської Федерації про захоплення Києва за два тижні. Йому це не вдалося зробити в 2014 році, адже живим щитом між Україною, на якій немає війни Донбасом, стали добровольці в першу чергу, стали військовослужбовці, а також ті жителі Донецької Луганської області, які не захотіли бачити руська вісни і рускава міра. Як юрист я написала звернення. Це звернення підписано багатьма активістами, воно підписано волонтерами, воно підписане, підписується воно також і жителями столиці, а також ми плануємо попросити і жителів України підписатися і на наступному тижні в понеділок або вівторок. Ми передаємо це звернення до органів виконавчої влади, до Київської міської державної адміністрації з вимогою заборонити вхід такої хресної ходи, оскільки ми вважаємо, що вона несе під собою ряд дуже великих проблем. Перше, ми не впевнені, що ці люди не зроблять заколот в столиці України. Більше того, я всім нагадую, що 27 липня це робочий день. Ця колона має пройти через центральні вулиці Києва, які і так і є завантаженими. І якщо ми пустимо в об'їзд автомобілі і громадський транспорт, ми фактично отримуємо величезні затори А, величезню тисніву в громадському транспорті, це Б. І давайте не будемо забувати події Майдану, коли майже щодня ми отримували інформацію по два-три рази на день про замінування станції метрополітену. А велика тиснева в громадському транспорті це ідеальне просто середовище для того, аби були такі заклики. Дай Бог, щоб якщо вони і будуть, то вони були тільки чисто формальними. Не доведи Боже нам отримати те, що сьогодні ми отримали в новинах про черговий теракт в Європі. Далі я хочу ще зауважити, що органи виконавчої влади. А в першу чергу це Київська міська державна адміністрація з Віталієм Володимировичем Кличком мають право в судовому порядку, керуючись вимогами частини першої статті 182 кодексу адміністративного судочинства подати позов до окружного адміністративного суду з вимогою заборонити таку ходу на території. Столиці України, оскільки ми вбачаємо, і я думаю, що по фото, яке я показала, видно, що це може загрожувати як життю та здоров'ю громадян е, України, в тому в першу чергу жителів столиці і тих людей, які приїхали до столиці, так і взагалі національній безпеці України. Якщо в нас почнеться ще один фронт, і почнеться він з Києва. Повірте, це буде дуже важко. Я хочу зробити наголос на те, що ем, коли кажуть, що війна далеко від столиці, вона до неї дуже близько. І ніхто не казав про те, що ця війна буде зроблена е, руками бойовиків. Повірте, ті, хто йдуть в ході, це явно не ті, хто будуть проводити якісь активні дії. Ми будемо просити органи виконавчої влади заборонити ходу. Якщо органи виконавчої влади не відреагують, ми зробимо усе можливе для того, виключно в рамках закону, не порушити закон, ми не вежливі люди, ми закон порушити не будемо. Виключно в межах законодавства України для того, аби не допустити кровопролиття в Києві. Ні зі сторони тих, хто нібито хоче помолитися, ні особливо зі сторони тих, хто сьогодні захищає країну, як на сході України, так уже і, і в столиці України. Я дуже прошу відреагувати і владу, і президента України, і Верховну Раду України. Нам обіцяли депутати відреагувати. А особливості відреагувати органи виконавчої влади. Дякую. Дякую, колеги. Чи є у когось питання або уточнення? Так, Будь ласка, представтеся і адресуйте питання. Михайло Штекель, Радіо Свобода. Чи ви можете, мабуть, більш детально розповісти про ту інформацію, яка у вас є стосовно намірів, тих, хто йде в тій ході? Тому що там дійсно є люди в камуфляжі. Але якщо послухати, наприклад, як сьогодні заявляв представник Московського патріархату, Камуфляжные ел знаки того, что они весь что еще там готовят. Можете сделать какую-то заявку, детали то может, дать. Услышал. Постараюсь ответить кратко на этот вопрос. Лица, находящиеся в колонии, идентифицированы. Несколько человек, которые находятся непосредственно в колонии сейчас, которые непосредственно двигаются по шоссе, это представители спецслужб России. Это есть, это факт. Лица идентифицированы и верифицированы, скажем так, кто они такие. Раз. Второе. Пройти такое расстояние даже с перерывами, даже с посадкой на автобус и с транспортировкой людей и личного состава, подчеркиваю, личного состава, по такой жаре, в условиях дефицита воды, питания несоответствующего, также при наличии детей, подчеркиваю, дети в колонии, это что, Путин э, реализует свой известный тезис «сначала женщина, а потом мы за ними», да? Так вот именно так и происходит. Как в самой толпе, так и по ее периметру, так и в охранении этой толпы, а также вне этой толпы, я не могу их назвать организованной группой, это толпа, лично мое к ним отношение. Э, и присутствуют люди, которые, а, имеют военную подготовку, б, имеют специальную подготовку, имеют специальную военную подготовку, которые достаточно в нужной и правильной для выполнения вот этих задач в физической форме. Это люди выносливые, это люди правильно экипированные, это люди, собранные на дальний переход. Если посмотреть на бабушек и дедушек, которые идут в колонии, на вот это сборище людей, я не буду говорить стадо, дабы никого не обидеть, они идут как гражданские. Походка гражданского и походка военного отличается, выправка отличается, выносливость отличается, выражение глаз, экипировка, внешний вид. Есть ряд признаков, по которым ну, даже дилетант увидит, что это необычные прочаны, то есть необычные паломники наличие спецов определенных служб России в этой колонии есть. Вне колонны есть. В Киеве есть. Они уже здесь. Есть информация о том, что в Киеве, мы проверяем ее, но она подтверждена на 99,9, что в Киеве уже есть пункты по хранению и раздаче оружия, колюще-режущего и взрывчатки. Что может произойти, если это сработает где-нибудь на улице, в общественном транспорте, в местах скопления людей? Я даже думать об этом не хочу. Нет, я об этом думаю, но не хочу представлять, что будет. Это будут жертвы. Это будет кровь и смерть. Поэтому, еще раз повторяю, мы за ними очень внимательно следим. Шаг вправо, шаг влево. Агрессивные намерения, приближение к... Скоплению людей, неважно, с их стороны, с нашей стороны, имеется в виду, вне этого коллектива людей. Если мы видим руки в карманах, человек будет лежать лицом в асфальте. Если мы видим человека, который замедлил движение или резко изменил движение, человек будет лежать мордой в асфальте. Если мы видим, что он полез в сумку, вдруг ни с того ни с сего, мы положим его в асфальт. Мы потом разберемся, мы извинимся, если мы ошиблись. Это ну, бывает. Война в стране в конце концов. Мы принесем официальные извинения, если этот человек ни в чем, ну как бы, не, не виновен. Говорю об этом сразу. Любое неправильное действие будет наказано. Повторяю еще раз: первыми службами, которые должны, точнее будут и должны вопрос должны под вопросом реагировать, это будут наши официальные структуры, то есть это МВД, это СБУ, это специальные службы. И, соответственно, медицина, МЧСники и все остальное прочее. Поэтому к ним тоже мы обращаемся. Пожалуйста, дабы не было никаких неожиданностей, усильте на улицах патрули, выведите тех, кто у вас в отпусках на смены, увеличьте количество машин скорой помощи, пожарных машин и сделайте весь комплекс мероприятий, который прописан у вас согласно плану выполнения определенных мероприятий, скажем так. Ну, вы поняли, о чем я говорю. В общем, сделайте это. И не говорите, что мы вас не предупреждали. Вот тут сейчас стоят люди, которые представляют совсем не дилетантов в своей работе. Мы тоже кое-чего умеем, кое-чего знаем. Ответил? Спасибо. Я буквально под конец проведу еще одну цитату. На моїй сторінці у Фейсбуці, україномовна сторінка Олена Розвадовська, я сьогодні е, в, закину лист, який ми будемо відправляти голові Київської міської державної адміністрації. І під цим листом буде таблиця. Я все розпишу, якщо в киян і в людей, які хочуть е, все ж таки підтримати нашу заяву про заборону, Такої ходи я дуже прошу підписатися під цією петицією. Вона дуже проста. Я все опишу. І, будь ласка, напишіть мені у Фейсбук, ми домовимось з вами. Я заберу ці таблиці. Будь ласка, ви можете попросити ваших сусідів, друзів, родичів, близьких, знайомих. Якщо є така можливість, будь ласка, підпишіть. Ми вам будемо також дуже вдячні. Це має бути спільна робота усіх приклад. На жаль, приклад окупованого Криму Донецької та Луганської області. Ми всі пам'ятаємо, якщо ми не хочемо мати проблем в Києві і в решті в частині України, будь ласка, згуртовуємося і працюємо далі. Дякую, дякую, Лано. Дякую, колеги. На ноті будемо завершувати. Успіху і до зустрічі.